Ребята, добрый вечер! Сегодня на программе «Споки-ноки» я вам расскажу интересную историю. Мальчик и ветер. Жил-был мальчик с мамой и помогал ей. Мама попросила его однажды принести на улицу муку на противень, на разнос. Он стал нести муку, а ветер все сдул. А мама замешивала тесто прямо на улице и пекла пироги на костре, в печи. Мама попросила второй, третий раз. Он как выйдет, ветер сдувает муку. Разозлился мальчик, бросил разнос и бежит к ветру. Ветер, ветер, что ты наделал? Верни мою муку мне обратно. Сколько я не выношу на улицу муку, ты всю ее сдуваешь. И как мы теперь будем, с чего пироги печь? Как жить будем? Что продавать будем? Ладно, не горюй, сказал ветер. Я тебе взамен зато подарю платочек необычный. Разложишь платочек, что закажешь, то в этом платочке и появится. Ну, вкусная пища, еда, вода, напитки. Принял подарок мальчик и решил его испытать. Подошел к дереву, открыл платочек и говорит: появись, курочка, появись, компот. Все появилось. Да такой вкусный стол, что он не заказывал, все появлялось. Но до дома было далеко, и пришлось ему на ночлег свернуть. Неподалеку хижина была хозяевам. А хозяева жили бедно, говорит: ну, можешь переночевать, но угостить тебя нечем, живем мы бедно. Ничего, говорит мальчик, сейчас я свой волшебный платочек тряхну, закажу все, что хотите. Расстелил он свой волшебный платочек, заказал еду, и весь вечер они ели, объедались. А у хозяина жена была жадная, и когда мальчик заснул, она говорит: давай украдем этот платочек, а то вот мы так тяжело деньги зарабатываем. Сено косим, пироги печем, возим все это продавать на рынок, а тут платочек открыл, все есть. И украли платочек, подменили другим обычным платочком. Приходит мальчик обрадовать свою мать-старушку. Говорит: смотри, у меня волшебный платочек. Раскрыл, а там ничего не появляется. Побежал мальчик к ветру и говорит: твой платочек обычный. Сначала он все выполнял, что я говорил, а теперь ничего не умеет. Ладно, я тебе подарю петушка, сказал ветер. Как захочешь, он тебе будет не только клевать зернышки, но и еще вместо зернышек с него будут вылетать золотые монетки. Обрадовался мальчик. Смотрит, действительно, петушок необычный. Ну, ему дойти далеко было до дома. Свернул опять в хижину к этим же хозяевам. И опять обманули хозяева. Эта хозяйка подменила петушка. Приходит домой, мать порадовать, а петушок уже не волшебный. Побежал опять к ветру мальчик. Твой петушок уже не волшебный. Как нам жить теперь? Возвращай мне муку. Я понял, сказал ветер. Ты, наверное, куда-нибудь заходишь, тебя кто-нибудь обманывает. В этот раз я тебе подарю прутик, он тоже волшебный. Скажешь ему: прутик бей, бей виноватого, и он будет бить. Решила она подменить эту плетку ночью, вытащила ее от мальчика. А плетка вдруг как ожила и давай бить ее, бить, колотить. И говорит: бью виноватого, бью виноватого. Проснулся мальчик и никак остановить не может плетку, бьет она хозяйку. А хозяйка говорит: забирай свой платочек волшебный, забирай своего петушка и плетку свою тоже забирай, забирай все. Ах, так это ты, хозяйка, взяла у меня все. Забрал мальчик это все и сказал: плетка, остановись. И плетку тоже унес. Приходит домой, раскрыл платочек, они поели, попили. А золотой петушок принес им столько золотых монеток. А плетка охраняла мальчику и бабушку. Ребята, хорошо сказка закончилась, радостно, и нам хорошо и весело.
но нам пора спать. И вам тоже. Бай-бай. Споки-ноки, малыши.